В официальном сервисном центре Deutsche Mechanica идет ремонт духового шкафа Miele. Данный духовой шкаф Miele пришел в официальный сервисный центр, привез мастер в официальный сервисный центр Deutsche Mechanica с неисправностью, не грел низ тены, нагревательные элементы были прозвонены, они в порядке. Сейчас разбираемся с датчиками, коммутаторами, электроникой. Сейчас мастер официального сервисного центра Deutsche Mechanica выполнит диагностику, выявит, в чем причина, что неисправно, произведет ремонт на все работы и запчасти. Официальный сервисный центр Deutsche Mechanica предоставит гарантию.